Ми тут переходимо плавно до дискусії, так, яка зараз починається. я хотів би ну, тоді принагідно в зал у ці запитання. Тобто, Якщо хтось міг прокоментувати, тобто, наскільки ви вважаєте ну, поточно систему, ефективною і ті зауваження або ті пропозиції, що будуть досконалені слушними, можливо, у вас є якісь інші, ін зовсім інші думки. Есть. Ну, во-первых, тут как бы два аспекта. Первый аспект это традиционная наша добывающая деятельность. Вот. Я хочу сказать такую вещь, что я видел маленькое село, это в Сохнуческом районе, сейчас название не могу вспомнить. Так вот, от, от дома расположены три буровые на расстоянии 500 метров. На этих буровых бурится, идет бурение, там два танковых двигателя стоит. Я вам хочу сказать, ситуация просто невыносимая жизнь у людей. Вот. Мы говорим сейчас о выкидах, мы говорим там, об утилизации, но дело в том, что вопросы нехватки воды или изменения уровня грунтовых вод, это просто происходит везде повсеместно. Никто сейчас не приведет ни одного примера, где в ходе буровой деятельности ситуация с водопостачанием из там, подземных джерел улучшилась. И тем не менее, наша дозвельная система, которую сейчас мы сказали, в общем-то, неповоротливая, она тем не менее разрешает. Что это значит? Это значит, надо усиливать. Может быть эффективнее во времени но если мы не, не имеем возможности мониторинга тех же подземных вод мы не можем разрешить на их, их использование без вреда для громады следующий вопрос если мы сейчас от, от, отбросим вопрос общего газа нефтедобычи ну, например одна из проблем какая значит эти нормативы 300 метров от домов 500 метров от домов они были разработаны во времена когда совершенно применялись другие технологии идентификации добычи нефтегаза вот это сейчас уже всем понятно и следующий вопрос. Если мы рассмотрим сейчас вопрос законодательства в рамках ШЕЛ, это совершенно отдельная плоскость. Объясню почему. Теоретически, изучая деятельность Shell, мы должны видеть применение мировых практик, и вот как компания делает, мы должны так к этому стремиться. Я, насколько понимаю, на мотивную базу размещения у нас какого-то объекта без вырешения вопросов отходов. Утилизация просто невозможно. Это ну, невозможно. Как мы можем построить завод и не решить вопрос с отходами? Тем более, если идет разговор второй, третий класс там, токсичности. И вот компании Shell, неоднократно задавая вопросы, просто на этапе бурения, уже наличия отходов, не удавалось получить ответ, как они собираются утилизировать отходы. Понимаете, если они идут к тому, что у них будет четвертый класс, и ссылаются на закон, что это можно утилизировать на месте буровой, а где здесь мировые практики? Вопрос э, на многих семинарах стоял подготовки э, твердых бытовых отходов полигонов для утилизации жидких отходов. Это философски невозможно. Я знаю методику, где можно на отвалы горнорудных комбинатов сливать отходы, тем более в том числе третья, четвертая степени токсичности. Но это не в нашем регионе, при еще доставки другая проблема. Поэтому я хочу сказать какую вещь, что вы затронули очень серьезный вопрос с дозвелами, например, та же ситуация, что значит моча с года. Но нету в регионе воды, понимаете, нету. И нет у органов возможности провести мониторинг. Это прежде всего это пробные бурения, это в том числе опрос громад, потому что этот ресурс, скажу так, жизнеопределяющим. В свое время, когда создавался национальный парк Слобожанский, одна из проблем его создания, это было якобы... Э, лесхоз был бюджетоотворяющим предприемством. Там оказалось, что в этом лесничестве работает 16 человек. Так вот я хочу сказать, что вода, она определяет жизнь. Я вам даже скажу, что падение грунтовых вод на 2 метра может превратить лесостепь в степь. Просто. А вопрос использования дровяных ресурсов – это отдельная тема. Так вот, представьте ситуацию. Ну, не было возможности провести мониторинг, или это удаленный район, реальная нехватка средств. О какой мы в частности сгоде мы можем говорить? Это абсурд, это поймать это на уровне преступления ситуации. Поэтому я скажу вот что, что, безусловно, исследование в этом вопросе нужно проводить дальше раз. Вопрос над сейчас... Регуляторной базой нормативно все работают. Это и вопросы леса, и вопросы, ну, особенно про на первом месте. Но компания Shell сейчас не вписывается в международные практики совершенно. А наша газоводобывальная деятельность ⁇ это просто создание проблем сейчас в регионах для громад. Вот я не хочу сейчас вокруг этого крутиться, в общем-то, ну, да. Поэтому, если у кого-то есть какие-то... Согласен, в мировой практике не по всему подходит. Потому что одно дело, когда правая скважина абсолютно маленькая добыча местных, э, так называют местных полезных ископаемых по нашему регламенту. Другое дело, если это общенациональное. Э, ваше мнение, как эколог, просто мы сейчас говорим о том, что у нас есть два блока законодательства, которые по сути друг другу противоречат. К чему это приводит по факту? По факту Факт это приводит просто к коррупции или простаиванию определенного бизнеса. Что вы считаете, надо убрать, какие спецразрешения из принципа молчаливого согласия? То есть мы сейчас говорим, откуда я у вас услышали. Я, я вам просто, скажу, скажу, вам простую вещь. Один из лейтмотивов, в том числе, он как бы хотел его затронуть, это вопрос громад. Понимаете, вопрос громад, с одной стороны, сейчас они у нас отстранены от принятия решений, эти вопросы это областного совета только, с другой стороны, Природные ресурсы на территории Сельского совета, которые громады используют для жизни, они не могут, ими не может распоряжаться кто-то без них, без их незгоды. Это один момент. Второй момент. Есть Архузская конвенция, которая, ну, я не видел в документах на нее ссылки. Она ратифицирована Украиной. Поэтому, когда мы говорим о регулировании, о регулировании, мы должны здесь учитывать те концепции, те конвенции, которые Украина ратифицировала. Конвенция в том числе Архузская. Поэтому, если мы спустимся на уровень громад, мы многие вопросы совершенно решим. Следующий вопрос – это, концепт, это конвенция ЭСПА, это трансграничных отношений. Например, Польша бурит, а Украины могут быть проблемы. А я вам скажу, когда строился газопровод, поток, северный поток 1.2, то все страны Балтийского моря были в общем, пакетом документов извещены, хотя там вообще никакого прямого воздействия. Поэтому, прежде всего, сам, сама формулировка «мовчазна сгода» она не может быть приемлема громадам. А громада это является основой законодательства. Все законодательство, оно защищает громаду. И должно спрятать развитку громады. Поэтому я думаю, что здесь должен быть углубленный такой подход, какой орган будет решать, как выдавать. Единственное, что мовчазная сгода быть не может. Априори, конечно. Вот, ну, то, что мы, я не знаю, что вы предупредили, я как вам шагнули, что этот счет требует три Нет, почему? Обязательно нужно, собственно, что касается экологических экспертиз, абсолютно правильно было сказано о том, что идет у нас разновидность законодательства, постанова одного главного лица, не это а закон уже, который был в апреле месяце, у нас принят совсем уже другие поэтому здесь полностью поддерживаем, это, потому что при эстетическом ну, от с тем, что бывает футбол, да, або теннис, яки, он под ментом, да, коли все изуваживания, но не зауважены, подаются, подаются, я а, с практики. Нет, у нас такого нет, у нас такой практики не существует. То есть мы пишем с вами все замечания и отслеживают такого нет. Но замечания нам просто прокуратура не даст нам писать. Нас она постоянно проверяет, контролирует нашу деятельность, поэтому у нас такого нет, такой практики не А зараз Ви працюєте щодо цієї державно-екологічної експертизи через дозовий ліцентр? Да. То Ви від них отримуєте інформацію, да. так? Так. Да. А оця програма забезпечена, я кажу, про яку йшлося раніше, тобто воно працює, тобто якось Ви в інтернеті вводите щось, чи ні? У нас є сайт нашого департаменту, і ми там, ну, правда, ми, звісно, не опублікуємо повністю у 6 місяців розділа РОЗ, який нам приходить на експертизу, але інформація про те, що к нам поставлено на розгляд і результати, В своем сайте я даю информацию в областной администрации. В областной администрации. Да. А в дозвольный центр назад присылаете? Конечно. Я вот не совсем понимаю. Дозвольный центр, он как будто находится при Минской Раде, или он создан Минской Радой, но это не создает никаких вопросов. Вы спокоитесь в рабочем порядке абсолютно людьми? Да. У нас нет проблем с ним задачи, это практический вопрос о порядке запроса, предоставления информации, публичной информации. К для получения отчета по МНС, кто-нибудь когда -нибудь? эти да. запросы не приходили? на пан Валерий, ну, не писал для Но именно по этому вопросу такого не И было. Никогда не было, да, публично. Только, наверное, спецразрешения, какие субъекты есть, а какие то но этими документами занимаются другие подразделения, поэтому я не могу за них ответить. Но насколько я знаю, Баш, ви вибачте, що ми нас атакуємо. А от таке, тобто, якщо ми трішки ну, на крок назад відійдемо, от казалося про те, що Нкола казав, що на відміну від цієї дозвольної системи, да, про яку ми зараз говоримо, що давайте її вдосконалювати і так далі, є оця декларативна система, да, що умовно кажучи, є певний стандарт, затверджений попередньо високий. І нато користувач може сказати, я буду робити цю діяльність відповідно до цього, цього стандарту, проте ви, як регулюючі органи, як дозвілний органів, можете в будь-який момент, наприклад, прийти і мене перевірити. От ну, Це, це все-таки, вже умовно кажучи, радикальна зміна того, ну, органу, що зараз відбувається. Наскільки ви вважаєте, вона в майбутньому може бути адекватною або неадекватною розправною? В майбутньому, ну, да. так. Майбутньо. У сьогоднішньому дня. Нет, да, а чему? Она мы пока не готовы к таким шагам. Вы надо крестовичев, ну так обрежем, да, на Ну, просто общение с населением, с... наверное, пока мы еще к этому не готовы. В будущем, нам к этому надо будет стремиться, но пока нет. Но это лично моя. А вот вы коли отримуєте цю документацію, документацию, да, например, проект вам время, вы або через дозвільний центр центр, спілкуєтеся и с самим пожежниками, чи там пожежник, це все в пакеті приходить уже до вас готово? Ні, це теж тоже до приходят документы нам, да, такі. Вот если есть необходимость, мы, конечно, сами можем все за... общаться нашими колегами. Ну, от зараз, от... Не через дозвільний центр. Дозв тобто, але ж ви фактично є дозвільним органом, так? У, вас така, yeah. у вас така функція. Yeah. Ви можете прямо до них звертатися що. Тобто, як ви вважаєте, що якщо, от я, що якщо це, це буде, це пришвидшить ну, сам процес проходження? Або якщо переформатувати, скільки вона представляча може забрати, отримати попередні погодження саме біля інстанцій, пожежників, архітектури і інші, Скільки це може Вот у вас они подразделены уже? Да, вообще взяты, но какая там их процедура, какие требования, я не могу ответить. А сколько у вас пациентов в департаменте? Принаймнее, каких людей, которые до тысячи не дали до 1 автогаза? И сколько это имеет? Нет, такого нет, потому что, например, это документы с разных отраслей. Поэтому мы рассматриваем все, что к нам приходит. Такого распределения нет. Ми ще давно брали участь в семінарі, там приїжджали регулятори з інших країн, зокрема, те, що пан Валівій казав, чому так мало країн, там була щодо Канади була Альберта. Тут немає Альберти, це штатна провінція в Канаді. А буталі, там, буталі. там була. І там теж вона велика нафтогазована нафта, провінція. І от у нього цей дозвільний орган, він сам видає всі дозвіли. От так, як Микола казав. І щоб ну, повністю все зібрати у себе, тобто повністю регулюється сектор. І екологія, і все, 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 один сам буде. У нього 1200 осіб. Ну там, правда, багато всего буде буває. Тисячу. Вот. І він... а? Ми з часом, якщо пощастить, ну, познайомитися.